Ну что ж, друзья, наш камин состоит из топки от компании Экокамин. Это топка Дельта 1000 на 3 стекла с подовым горением. Что мы использовали на данном объекте? Помимо топки, фальшкороб был сделан из плиты силиката кальция. Это 3-сантиметровая плита, которая чаще всего используется на наших объектах для того, чтобы монтировать фальшкороб. Были установлены две решетки, которые расположены снизу и сверху для выхода теплого воздуха из камина. Вот такой черновой вариант мы в итоге получили. Камин еще будет отделываться до финишной отделки. А мы же сегодня расскажем вам о том, как пользоваться этим отопительным прибором. Погнали! Схватились первые языки пламени на наших дровах. Видно, что сейчас топка работает в таком минимальном режиме. Сейчас дрова схватятся. Хочу обратить ваше внимание на то, что регуляторы системы горения и шиберная задвижка, они у меня сейчас открыты полностью. Когда у нас топка начнет работать в полном режиме, мы с вами попробуем поуправлять этой топкой и посмотрим за системой работы горения и системой работы чистое стекло. Ну что ж, друзья, за моей спиной наша топка. Что хочу отметить по данному агрегату? Ну, прежде всего, это огромнейшее стекло фронтальное. Его ширина метр, ровно метр, и высота 65 сантиметров. В линейке у компании Экокамин есть еще одна топка такого формата, но только высота стекла у нее уже 50 сантиметров. То есть она поменьше, и за счет этого у нас немножечко съедается визуализация. На данном объекте мы выбрали именно эту топку для того, чтобы показать максимальную величину стекла и максимально увеличить пламя в топке. Так как пространство здесь достаточно большое, огонь будет очень хорошо видно практически из любой части зала. Зал действительно громадный, вот по, так скажем, моим таким визуальным взглядом, здесь, наверное, квадратов 100 есть в этом зале, и как раз-таки метров с 20 будет прекрасно видно пламя, то есть оно будет хорошо видно из любой части нашего зала. В этой топке гильотинный механизм открытия, то есть топка наша открывается наверх, как и большинство топок такого формата стальных. Топка стальная с подовым горением. Подовое горение обозначает то, что воздух для процесса именно нашего горения подается сверху, а не снизу, как в колосниковых топках. За счет этого достигается частота горения, и стекла в нашей топке дольше остаются чистыми. Давайте я вам сейчас покажу моменты управления топки и моменты подкладки дров в сам агрегат. Топим мы приблизительно около часа уже нашу топочку, и за это время ручка управления поднятия гильотинного механизма, она достаточно нагрелась, и голыми руками ее уже не схватить. Ну, перчатку на этот объект я, как всегда, не захватил, поэтому буду справляться подручными средствами. Для открытия топки лучше немножечко задержать дверцу в приоткрытом состоянии, потому что по пламени вы сейчас видите, что очень интенсивно кислород у нас стал поступать в агрегаты, интенсивность горения возросла, поэтому немножечко задержим на несколько секунд нашу дверку в таком положении, а после этого уже мы можем открывать наш подъемник. Он очень плавный и останавливается практически в том месте, где наша рука перестала его касаться. То есть это как раз особенность агрегата такого формата. Очень хорошо сделан именно механизм вот этого подъема. Он плавный, его практически не слышно, потому что используются чешские ролики с подшипниками. Подшипники, кстати, способны выдерживать достаточно большие температуры, потому что внутри корпус печи разогревается до приличных температур. То есть там внутри нашего
корпуса температура приблизительно под 300 градусов может быть, а на стенках корпуса где-то 290-350 градусов. Поэтому подшипники выдерживают эту температуру, и топка у нас даже с течением времени поднимается достаточно плавно. Хочу отметить, что на данной топке есть два регулятора. Их мы с вами видим и видим достаточно хорошо. Значит, тот регулятор, который находится по центру. Сейчас он у меня открыт на 100%. Он управляет процессом подачи воздуха на стекло, под процессами подачи воздуха в верхнюю часть топки, для того, чтобы организовать чистое горение. И он облегчает вам максимально задачу по управлению данной топкой. То есть не надо ловить, настраивать какие-то моменты там двумя регуляторами, как это в некоторых топках сделано. То есть отдельно там система чистое стекло, отдельно система подачи воздуха. Здесь производители максимально постарались упростить задачу заказчику, ну и просто человеку, который будет эксплуатировать данный агрегат. Сейчас я перекрою подачу воздуха в нашу топку. Пламя среагирует через определенный промежуток времени, потому что топка громадная, там очень много кислорода внутри сейчас находится, и мы видим с вами, что постепенно, где-то там секунд через 10, топка среагировала и пламя замедлилось. Многие задают вопросы о длительности горения. Ну, хочу вам сказать на этот счет две вещи. Ну, прежде всего, такие топки устанавливаются на объектах не для того, чтобы их гонять в каких-то режимах длительного горения, а для того, чтобы максимально любоваться игрой огня, сидя в кресле за чашкой чая. Здесь принцип-то работы немножечко другой. Топки эти должны все-таки работать на те деньги, которые они стоят, и давать максимальную глубину и яркость игры огня. Вот это такие основополагающие, так скажем, факторы при постановке таких топок на объекты. Хочу обратить ваше внимание на второй рычаг управления, который у нас на этой топке есть, и он отвечает за шиберную задвижку, которая находится в верхней части нашей топки. Задвижка эта чугунная. Задвижка наша, она перекрывает дымоходную часть только на 70%, что диктует на сегодняшний день нормы пожарной безопасности, которые призваны обезопасить пользователя от поступления угарного газа в помещении при полном затухании топки. То есть тяга в дымоходе у нас остается, и она вытягивает все продукты горения, которые дают прогоревшие угли. Но сейчас она у нас также открыта. Я ее перекрою. Я думаю, что вы заметили, как пламя у нас садится, и как раз-таки агрегат переходит в режим длительного горения. Но важно понимать, что при таких режимах эксплуатационных наши стекла с 90% вероятностью начнут подкапчиваться, так как количество кислорода, которое поступает в агрегат, оно достаточно мало и не позволяет топке работать в ее идеальном режиме. Поэтому я долго сейчас вот этот режим не буду оставлять, иначе наши стекла подкоптятся, а нам это не надо. Поэтому мы открываем задвижку и переводим топку в процесс, так скажем, номинального горения, которое нам необходимо. Топка достаточно мощная и способна отапливать помещение до 450 кубических метров. За это отвечают наши решетки, которые на фальшкоробе смонтированы. Нижняя решетка захватывает воздух, прогреваясь через корпус, он выходит сверху через верхнюю решетку уже разогретым.
Так, друзья, хочу обратить ваше внимание еще на то, как регулируются наши рычаги управления. Здесь на камине есть специальные риски, и показано больше, меньше, то есть где прикрыт шибер мы видим, и также видим еще по топливному агрегату, по подаче воздуха туда в печь. Для таких трехсторонних топок у нас механизм открытия топки не только подъемный наверх, но мы еще можем открывать боковые части стекла, вернее боковые стекла, для того, чтобы почистить и обслужить нашу топку. А именно, если у нас стекло там подкоптилось, то мы можем его открыть и протереть специальными средствами. Значит, здесь вот такие вот фиксаторы кулачкового типа идут. Вот он снизу и сверху идет кулачок. Сверху уже нагрелся, и мы можем открыть боковую нашу дверку. Вот здесь очень интенсивно сейчас пошел воздух в топку. То есть эти фиксаторы кулачкового типа, они идут без пружинок. И они-то как раз одни из самых надежных, потому что со временем пружинка такого механизма, она может ослабевать, и притяжение стекла, соответственно, к топке будет тоже ослабевать, и придется менять полностью пружинку. А вот такой вот кулачковый механизм, он позволяет избежать этих нюансов и этих болячек на топках, у которых как раз-таки пружинка стоит. Здесь сейчас у нас идет, ну, такой, скажем, интенсивный процесс горения для таких топок. Это вот такой номинальный режим, на котором топка у нас, в принципе, по большому счету и эксплуатируется. На задней стенке нашей топки видны отверстия. Через них поступает воздух на процессы дожига уходящих газов, то есть максимально повышается КПД топки. Практически все газы, которые выделяются при горении дров, они догорают с помощью подачи воздуха через заднюю стенку. Стоит отметить, что зуб-отбойник, который на нашей топке расположен сверху, который принимает на себя весь удар языков пламени, он выполнен из вермикулита и отлично передает тепло, которое распространяется через стекла сюда в помещение. Ну, вот такая вот конструкция нашей топки. Я думаю, горением, которое вот сейчас дает наша топка, вы тоже довольны, и я доволен, и стекла на нашей топке не подкоптились. Это к вопросу о тех людях, которые говорят, что там в топках камин стекла коптятся, что горения нет чистого. Вот, пожалуйста, топка подового горения, стекла чистые, топка приблизительно уже топится порядка 2 часов. Самое главное — это использовать хорошие сухие дрова, не подносить их близко к стеклу, так скажем, пользоваться грамотно нашими регулировками, которые находятся на топке. Давайте подкинем немножечко еще дровишек, чтобы активизировать процесс горения. Опять же, акцентирую ваше внимание на том, что мы задерживаем нашу топку для стекло для стабилизации тяги в дымоходе, и только после этого открываем. Опять очень плавный механизм открытия. Вот у меня осталось не так много больших поленьев, в основном мелкая щепа. Я думаю, нам достаточно будет этих дров для того, чтобы завершить процесс растопки нашей печи. Это первая растопка данной топки, поэтому мы должны вывести ее, так скажем, на режимы эксплуатационные. То есть по-хорошему такую топочку после монтажа нужно где-то часа 4 топить, для того, чтобы достичь максимального результата, для того, чтобы дымоход наш везде сел на место, для того, чтобы сама топка приняла все нужные, так скажем, конфигурации, то есть чтобы каждая часть топки идеально подошла друг к другу. Но вот сейчас дрова мы подложили маленькие дрова, они горят интенсивно, поэтому высота пламени сразу начала расти. Вот на таком пламени я сейчас попробую еще разок перекрыть подачу воздуха на горение. Вот я ее перекрыл.
И вот сейчас-то как раз хорошо заметно, что топка среагировала, пламя уменьшилось. Вот, дополнительно подключу шиберную задвижку. И я думаю, все заметили, что заметно убавилось пламя у нас. То есть топка перешла в такой режим медленного горения. Но, повторюсь, в таком режиме лучше топку не держать, потому что будет подкопчение на стеклах нашей топки. И, несомненно, то есть это доставит определенный дискомфорт. Вот. Сейчас обратно переведем в режим интенсивного горения. И еще раз полюбуемся тем, как наша топка отзывчиво среагировала на манипуляции с системой управления. Итак, друзья, на этом объекте мы установили фальшкороб, две решетки фронтальные черного цвета от компании «Молодой Урал». Это один из производителей решеток каминных. С ними работаем. Хорошие, красивые решетки. И наша замечательная 1000-я топка от компании «Экокамин». Дельта 1000, 3 стекла. Замечательное интерьерное решение для больших пространств. Пространство у нас действительно здесь большое. На объекте идет сейчас ремонтные работы. Огромные вот такие вот панорамные окна. То есть сейчас здесь вот такое вот помещение большое. Опять же под 100 квадратов. Есть еще второй этаж. На нем, кстати, стоит открытый камин. Я думаю, заказчик посмотрит на то, как горит наша топка, и примет решение поменять верхний камин на камин закрытого типа с топкой трехсторонней. На этом я свой обзор на данный агрегат завершаю. У кого остались какие-то вопросы, пишите их, я обязательно на них отвечу в комментариях. Ссылку на топку и на магазин я прикреплю под видео. А вам советую поставить палец вверх, подписаться на канал и ждать новых интересных видео о отопительных приборах, которые производятся в нашей Российской Федерации.